Когда прыгает, значит наклоненный. Ой, какие молодцы. Папа с мамой собирают... Ой, папа с дочкой собирают кормушку, пальцев. Давай, вот так. Чуть-чуть прижми. Нормально. Давай следующий. Что ты стоишь? Последний? Подержи. Не ушли. Давай, давай. Выйдет, тунец. Давай туда. Ой, как все как... Волосы. Ровно, ровно ставь, чтобы как саморезик, так и это. И прижимай сверху. Давай. Стоп. Во, вообще супер. Что ты мне даешь? Это твой. Давай, давай. Во, во, видишь, мама? Во. Что у нас получается, видишь?